Всем привет! Меня зовут Галя. Мы заказывали этот камин в компании Керамика Декор. Заказывали не весь целиком, а заказывали проект, изразцы. И, собственно, изготавливали его, уже монтировали другие подрядчики, но отлично справились, никаких проблем не возникло. Заказали мы, наверное, 1 июня изразцы, и вот уже к октябрю был готов камин. Все прошло, в принципе, гладко. Эту компанию я нашла в интернете, когда искала вдохновение. Очень хотелось камин с изразцами, но такой современный, лаконичный, насыщенного цвета. И все, что мне попадалось до этого, оно было какое-то очень сказочное, очень какое-то деревенское, совсем, в общем, не то. Тут я нашла керамику Декор и поняла, что вообще то, что нужно. Спасибо ребятам за эту красоту. Это действительно центр притяжения нашего дома. Все, кто приезжают, отмечают, что вот камин потрясающий. В общем, мы очень рады, что нашли друг друга. Спасибо вам.